Мы находимся в мире, в котором все больше и больше информации и все меньше и меньше смысла. А народ оказался публикой. Если ему и преподносят смысл, он все равно жаждет зрелищ. Жан Бодрияр, французский социолог. То, что видят в эти дни из своих окон жители сразу нескольких домов на улицах Гагарина и Восход, мало похоже на зрелище. И вряд ли они как-то ассоциируют то, что видят, и с Гагарином, и уж тем паче с каким-то восходом. Кому-то поначалу вообще показалось, что это закат, когда на месте заросшей за 6 десятилетий мхом и кустарником, и при этом совершенно умственно пустой территории затевается некое бритье, и двор начинает открывать небу то, что мы называем в человеке чертами лица, тогда жители по опыту начинают прозревать, что все это неспроста. А если неспроста, значит построить что-то этажей так в 10 и прощай, двор. Но возможность еще не означает намерение. У директора крупной строительной компании Андрея Белякова, который и затеял на свои средства всю эту новую жизнь во дворе, теоретически, может, и была такая возможность заняться тут некой коммерцией, но намерения такого не было никогда. И, наверное, может быть, время пришло собирать камни или отдавать долги своему двору, в знак благодарности. Я вырос в этом дворе. А если рассматривать как инвестиции, не все соизмеряется деньгами, но остались, скажем, моего люди поколения, которые меня помнят по детству. То есть мне было легко найти диалог и пояснить, что здесь никто никакой ни выгоды, ни коммерции, здесь будет именно просто двор, в знак благодарности. Вот и все. Да, просто двор. Да не просто двор, двор с историей. Дома тут сталинские, 50-х годов. Квартиры в таких домах давали людям особенным. И люди эти были так или иначе связаны с авиацией. Здесь жили инженеры, руководители авиационного завода, легендарные летчики-испытатели Анатолий Исаев, Анвар Каримов, Борис Машковцев, Василий Демидов. Это лишь несколько имен. Здесь же, в этом дворе, в доме номер 105 по улице Гагарина, последний год своей жизни прожил и сын вождя Василий Сталин, тоже летчик. И помнит его хорошо. Еще есть кому помнить. Что-то, да, ладно. Что, в гостях у Сталина тоже? А как же, приходили. У нас телевизор на один подъезд 2 было. Вот у дяди Васи, сын Сталина, и дяди Миш на 2-м этаже. По очереди. Вот нас человек 10, ребятня. Сначала, кому сегодня пойдем? Дяде Васе. Идем к дяде Васе. Ну вы же знали, кто это, правильно? Поначалу не знали, а потом узнали. Когда детьми были, пока не понимали? Нету, Сын да. вождя народа. Да, вот нету. Нормально, дядя Вася, и все прекрасно. Я выбираю небо. Такое название выбрано для еще создаваемой в немалых муках концепции этого двора. Вскоре здесь появится и история, и мемориальные таблички, и все, что так или иначе связано с авиацией и вообще с полетом. Не стоит думать, что сюда, как это водится, просто приволокут какой-нибудь полуживой кукурузник и тем ограничится. Скорее, это будет полет фантазии. То, что уже рисует в своем воображении один из авторов проекта студентка архитектурной академии Юля Голубева. Нужно создать атмосферу полета, но не такими для всех понимаемыми чертами и формами. Это должно быть как-то более абстрактно, но чтобы все-таки это читалось каждым человеком. Это должна быть неоднозначно понимаемая концепция, которая связана просто, например, с крыльями, или с фюзеляжем самолета, или с кабиной. Мы считаем, что это должно быть у человека, который находится на данной площадке, у самого возникало ощущение полета, как будто он летит. Ну а все-таки как все это может выглядеть, спросите вы? Ну что ж, давайте посмотрим вот на этот совершенно новый двор на улице Лукина в Казани. Летом, говорят, люди стоят в очереди в этот двор. Здесь есть все и для каждого. Даже скамейки во дворе размера, так сказать, king size. Они пошире, они повыше, специально для бабушек. Отличие лишь в том, что здесь нет никакой особой тематики.
Но и вот эта обычная рукотворная красота тоже сближает людей. Этого и добиваетесь. Это мы добиваемся, чтобы соседи были соседями, а не чужаками. Люди стали сообществом настолько тесным, что некоторые уже и не рады тому. Двор, по сути, превратился в микрорайонный детский парк. И стало даже слишком весело. Летом особенно покой-то потеряли. Вот. И вместо того, чтобы как бы наш двор стал местом нашего отдыха, тут получилась проблемка. Людей понять можно, но это лишь болезни роста. Ведь в том-то все и дело, что это пример. Вот эта машина, по-моему, намного больше звучит и громче. Абсолютно, чем детский смех и их количество. У нас прекратится вот эта тенденция нежелания видеть чужих, в кавычках, чужих гостей в своем дворе, тогда, когда у нас каждый двор появится, станет вот таким интересным, уникальным или не уникальным, но любимым. Простая и важнейшая мысль. И люди сегодня, находящиеся за многие километры друг от друга в этих каменных городских джунглях, начинают смотреть в одну сторону. И каждый, кто нынче занят своей территорией, понимает, что занят и общим делом. Это очень хорошее подспорье, когда есть тема для благоустройства. Это легенда нашего двора. Я думаю, что это, может быть, даже перерастет в некоторую городскую программу «Легенда моего двора». Да. Потому что и в Петербурге, и в Москве есть такие программы. В Казани, по крайней мере, я еще пока не слышала. Вообще, это нас очень-очень сплотило. У нас уже образовалось 3 группы в WhatsApp, да. Мы общаемся, 3 группы, да. То есть, если раньше мы, знали друг друга в лицо, кто-то с кем-то общался, сейчас у нас уже такой коллектив сплоченный. Людям нравятся мифы, людям нравятся идеи. И человеком человека сделал все же не труд, а сотрудничество. Сотрудничество дает нам смыслы. Те самые смыслы, что делают мир вокруг нас чуточку лучше, приподнимают нас надо всем и дарят это ощущение полета. И вот тогда лишь мы начинаем ясно, отчетливо видеть. Что они видят сейчас, люди из этих домов, прильнувшие к окнам? Что видели вы сегодня, раз за разом пролетая над этим двором? Видели ли вы? Михаил Любимов, Роман Безменов и Андрей Ключников. 7 дней. Черное озеро. По будням в 21:00.